Это языковая прожарка с Оксаной Жариковой. Сегодня мы поговорим о людях, которые не очень разбираются в теме. По-русски мы будем говорить о этих людях чайники. Ну, да, он чайник, он совсем чайник, он ничего не понимает. А испанцы как будут говорить про таких людей? Итак, испанцы будут сравнивать таких людей, которые не разбираются в теме, с рыбами. Yo estoy muy pez en historia. No recuerdo quién descubrió América. Estoy un poco pez. Это я немножечко не разбираюсь в этой теме. Пользуйтесь.